Так, костер разожгли. Нельзя. Дрова напилили. Ну вот некоторые у нас еще продолжают допиливать, особенно рьяные желающие Ой, я с тобой. профессионалы пилки. Ты не ловок, дай-ка я. Стандартная проблема. Я с Артемом. Я не Артем. Пока девочки пилят лучше, чем мальчики. А он про меня говорит. Ну, как ни странно, получается, уже много напилили. Вот все то, что там в костре, половина напилена детенками. Так, там у нас готовятся уже сосиски. Мангал собрал. Сейчас будем зажаривать вот эту кучу морковных палочек. Как там дела, тетеньки? На сосиску упала. О боже, все пропало, я ее съем. Не выбрасывайте. Я съем. Сырую нельзя. Мне батя давал. Соня положила сосиску. Мы ее пожарим и съедим. Вот там сидят ожидающие. Ожидающие хлеба и зрелищ. Так, следующий сеанс включения будет во время жарки хлеба. Так, внимание, наш второй репортаж, как и обещался, с жаркой хлеба. Смотри. Не вижу, так близко не видно. Что это? Это хлеб. Нет, у тебя отличный. Дайте я покажу зрителям. Вот такой вот золотистый должен быть хлебушек. А кто будет смотреть, те и зрители. И у тебя тоже прекрасный, можно кушать. Нет, у меня горелый хлеб. Нет, нормально, у тебя хлеб. Саша, у меня. У тебя еще пока не жареный. Вот этот хороший. Не, я его лучше дожарю. Ты еще мало пожарила. Камушек. Саша, я тебе сделаю сейчас камушек. Буду делать окончательно. Можно еще хлеб И взять? там все равно не утихает тяга к распилке дров. Распилили таки. Потом я буду раздавать. Еще одно. И самое последнее. Там о чем-то договариваются, что-то они там делают. Вот, посмотрите, какой должен быть хлебушек. Вот такой. А вот вожатая дразнит хорошо поджаренным хлебом. Вот тут почти молодец. У меня вот какой. Жарко. Я согласен. В общем-то, этот процесс называется жарко. Тут у нас уже что-то намечается красивое. Что у вас пожарилось? Покажите-ка, Полина. Да, точно. Что-то не фокусируется в темноте камера. Не-не, ближе, ближе, ближе. Не, них. Апокалипсис прошел, и он слышал звук клопа, всех убили. Он посмотрел на улицу, там все разрушено. Пошел по улице, увидел самолет. Пришел в кабину, а там мертвые люди лежат. Пошел, Самое важное, что должно быть на костре, это страшилки от дяди Феди. Очень страшные, потому что даже он не знает, как они закончатся. И возродили род людей. Очень страшная история. А на том конце другая история какая-то. Да. У нас есть труженик, который подкладывает что-то. А посветите на них, пожалуйста. Так, вот мы смотрим. Главный рассказчик ушел. Слушает Кристину! Я крови! Да, ничего, к сожалению, не видно в темноте. Сфоткала Маша, я снимаю видео, пытаюсь. Но в темноте ничего не видно. Чья бутылочка, чья бутылочка, чья бутылочка, чья бутылочка, чья бутылочка.